أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Альхамдулиллях, в прошлую пятницу, после двухлетнего перерыва, снова начала свою работу Джальса Саляна, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Этот съезд в очередной раз продемонстрировал нам высокодуховную атмосферу Джальсы, и он закончился в воскресенье. В 2020 году мы не смогли провести нашу Джальсу Саляна из-за пандемии. Организаторы думали, что и в этом году Джальса тоже не будет проводиться, поскольку пандемия в мире осталась почти на том же уровне. По этой причине они не придали особого внимания подготовке к Джальсе, и я уже говорил об этом в прошлую пятницу. Только после того, как я сказал им, что Джальса будет проводиться обязательно, они стали готовиться к ней. Однако я чувствовал, что они не готовятся к ней настолько активно, как это должно быть, но я положился на Всевышнего Аллаха с надеждой, что Всевышний Аллах сам окажет помощь в организации этого мероприятия, и я назначу новых организаторов. Я собрал всех организаторов и строго предупредил их, что я назначу новых организаторов, если они будут продолжать так работать. Это мое предупреждение послужило для них толчком, и они стали работать быстрее. Добровольцы и волонтеры являются нашей главной силой, и когда они узнали о возобновлении работы Джальсы Саляна, они стали предлагать себя для служения. Поскольку это собрание было небольшого масштаба, нам пришлось выбрать из них людей для служения. Из женщин выбрали 1/5 часть, из мужчин 1/3 часть среди этих добровольцев. Наверное, те, кого не выбрали, немного отчаялись. Я хочу сказать этим мужчинам, женщинам и детям, что они имели намерение служить гостям Хазрата Обетованного Мессии мир ему, однако не получили этой возможности. Тем не менее, Всевышний Аллах наградит их за их намерения. Как бы то ни было, я молюсь о том, чтобы Всевышний Аллах одарил их наилучшей наградой. لجنہ نے تو شاید
पांचवा हिस्सा अपने कारकुनान का Кроме этого, я всегда благодарю тех, кто служил на этой джальсе. ड्यूटियां देने के लिए Люди пишут мне о том, что все эти добровольцы достойно выполнили свои обязанности. जो इस काम के लिए नहीं लिए गए Из-за дождя возникла большая проблема, связанная с парковкой автомобилей. तो यहाँ सबसे पहले तो Большое служение в этом оказали волонтеры. लड़कों लड़कियों Иногда им приходилось вытаскивать автомобили, увязшие в грязи. कि अल्लाह ताला नियतों का अजर देता है आपकी नीयत Им также помогали волонтеры из других отделений. मेहमानों की खिदमत करने की Когда организаторы увидели сложившееся положение, им пришлось назначить другое место для парковки. मौका नहीं मिल सका Однако в первый и второй день было трудно вытаскивать эти застрявшие машины. आपको अजर से महरूम नहीं करेगा Спутниковый канал МТА показал все это на весь мир. अल्लाह ताला हम सबको इस खिदमत के जज्बे Когда это увидели мусульмане не Ахмади, они очень удивились тому, как организаторы джальсы вместе с простыми людьми, стоя в грязи, вытаскивали эти застрявшие машины. का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ करता हूँ Эти люди служили подобно джиннам, которых Всевышний Аллах подарил Хазрату обетованному Мессии мир ему. में काम कर रहे थे या कर रहे होते हैं लोग भी मुझे लिख रहे हैं और दुनिया से लिखने वाले भी इन रज़ाकारों का शुक्रिया अदा कर रहे हैं जिनकी जहाँ भी ड्यूटी थी उन्होंने वहाँ उसका हक अदा करने की कोशिश की बारिश की वजह से पार्किंग से कारें निकालना भी एक बड़ा मसला हो गया था एक वक्त वहाँ रज़ाकारों ने काम किया और अमलन कारें उठाकर ही कीचड़ में से बाहर रखी हैं और इसमें इनके साथ बाज़ दफ़ा दूसरे को शोबों के कारकुनान भी जो फारग होते थे शामिल हो जाते थे बाज़ ने मुझे लिखा कि हम शामिल होते रहे फिर बाद में बहरहाल इस पार्किंग की सूरत हाल देख के दूसरी जगह पार्किंग का इंतज़ाम हो गया था लेकिन बहरहाल पहले और दूसरे दिन या कुछ वक्त के लिए दूसरे दिन के लिए जो कारें आई थी वहाँ उनको वहाँ से निकालना बड़ा मुश्किल था और इस मुश्किल को कैमरे की आंख ने देख लिया और MTA ने दुनिया को दिखा भी दिया जिससे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जो अपने और गैर ये नज़ारे देख रहे थे उन्होंने बड़ी हैरत का इजहार किया बल्कि गैर जमात और गैर मुस्लिमों ने तो इस नज़ारे को देखकर कहा कि आज की दुनिया में ये नज़ारा नाकाबिल यकीन है कोई अफसर है या मजदूर है सब कारों को कीचड़ से निकालने के लिए खुद कीचड़ में लथपथ हैं ये वो लोग हैं Также я хочу отметить отделение по соблюдению чистоты и столовую. अलैहिस्सलाम की जमात को अल्लाह ताला ने अता फरमाए हैं Самым важным делом было установление палаточного городка и временных дорожек. सफाई का शोबा है Они начали эту работу за несколько недель до начала джальсы. फिर А теперь, чтобы все это разобрать, им придется потрудиться в течение нескольких недель. से के इंतजामात का मार्कियाँ लगाने का Люди были удивлены, увидев по МТА всю их работу, и гости тоже благодарили их. जो इंतजाम था उसको Работники МТА, приложив значительные усилия, подготовили различные программы. फिर अब वाइंड अप के लिए भी कई दिन दे रहे हैं Джальсу Соляна показали в прямом эфире на весь мир. Они также показали то,
как люди, находясь в разных странах, смотрят джальсу в прямом эфире. में जो MTA और МТА показала всю джальсу от начала до конца. जलसा देख रही थी, И люди, увидев всю эту работу, были очень удивлены, आने वाली и они благодарили служащих МТА за их работу. और MTA ने दुनिया को जो नज़ारे दिखलाए, Это была картина поистине всемирного масштаба. Я благодарю всех волонтеров, которые служили на джальсе, несмотря на плохую погоду. और इसका भी हक अदा कर, Все они служили бескорыстно и добросовестно выполнили свои обязанности. बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इज्तिमा Также я передаю им благодарность от тех, кто смотрел программы этой джальсы в прямом эфире. हमें जलसा का में दिखा दिया और तमाम दुनिया को भी दिखा दिया। तो जलसे की ये कार्रवाई जो थी, कारकुनों के इब्तदाई काम से लेकर दौरान जलसा काम करने वाले, फिर जलसा Сначала я думал, что сегодня поблагодарю всех волонтеров и продолжу свою проповедь на ту тему, которую я еще не закончил. कि तमाम दुनिया के लोग देखने वाले Однако к нам пришло очень много писем, в которых люди поделились своими впечатлениями от программ джальсы. हमें ये नज़ारे देखने को मिले। Поэтому я решил в этой проповеди рассказать о впечатлениях людей об этой джальсе. घर का नक्शा खींच दिया था, बस Прочитать все эти письма у меня не хватит времени, поэтому я выбрал только некоторые из них. कि इन नामसाद हालात में और हंगामी फैसला हुआ है एक लिहाज से उनके लिए तो, और फिर मौसम की शिद्दत, इन सब के बावजूद सब ने बेनफ्स होकर काम किया और जलसे की ड्यूटियों का हक अदा कर दिया। और दुनिया में इस जलसे को देखने वालों की तरफ से भी शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत सारे खतूत मुझे आ रहे हैं शुक्रिया के। मेरा ख्याल था कि कारकुनान का शुक्रिया अदा करके आज फिर अपने मामूल के जो खुतबे का मजमून है वही बयान करूँगा, लेकिन दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से जलसे के तासुरात और इसके सुनने के बाद खुशकुन नताइज, अपनों और गैरों के गैर मामूली जज्बात के इजहार की इतनी बड़ी तादाद में रिपोर्ट्स आ रही हैं, खतूत आ रहे हैं, तो मैंने सोचा कि इस साल भी हमेशा की तरह इन तासुरात В этом году Всевышний Аллах открыл для нас новые двери своей милости. तो बयान करने मुमकिन नहीं है। कुछ नमूने Видя все эти милости Всевышнего Аллаха, человек невольно простирается ниц перед Ним, думая о том, насколько Всевышний Аллах оказывает свою милость. फजलों के ऐसे दरवाजे खोले हैं Многие люди написали о том, как они ждали в этом году церемонии международного принесения баята, обета верности. कैसे कैसे फजल Однако ситуация была такой, что мы были вынуждены отменить это мероприятие कमी का इजहार из-за все еще не утихающей эпидемии. कि इस साल आलमी बैत नहीं हुई, जिसका उन्हें बड़ा Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые впечатления гостей Джальсы Соляна. ये मुश्किल भी था कि बैत की जाती। В этом году многие общины приняли участие в работе Джальсы Соляна в онлайн-режиме. बाद कुछ रिपोर्ट्स और कुछ तासुरात Только в Великобритании было организовано 5 мест, где они могли вместе смотреть программы Джальсы в прямом эфире. जमातें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए से जलसे में शामिल हुई। Также и в других странах с большой разницей во времени люди собирались вместе для того, чтобы смотреть программы Джальсы в прямом эфире. में 5 मुकामात पर ये इंतजाम था इज्तिमाई तौर पर। Например, в Австралии, Индонезии, Гватемале и в Бангладеш. कई घंटों के वक्त के फ़र्क के बावजूद भी Кроме Великобритании, это мероприятие было организовано в 22 странах, в 37 местах. बांग्लादेश वगैरह शामिल हैं। यूके के अलावा Женщины тоже написали очень радостные отзывы. बात पर
Речь, которую я произнес на женской половине, слышали 35 тысяч женщин. Они слушали эту мою речь в разных центрах США, Канады, Гватемалы, Ганы, Австралии, Индонезии, Бангладеш, Маврикии, Кабабира, Индии, Буркина-Фасо, Нигерии, Гамбии, Танзании, Франции, Швейцарии, Германии, Швеции, Бельгии, Финляндии и Голландии. Один человек по имени Иса, не Ахмади, приходил в центр слушать все мои доклады. После этого он написал: «Я слышал, что ахмадийская община противостоит исламу. Они установили телевизор в мечети, и это противоречит исламу. Однако после того, как я увидел все программы джальсы по телевидению, я подумал, что ислам обретет великую силу, и ни одна другая сила не сможет противостоять ему, если все мусульмане достигнут такого единогласия. Я увидел единство этой общины, в этом и состоит довод о ее единстве». В Замбии тоже пришло много людей, не являющихся мусульманами Ахмади, чтобы прослушать доклады джальсы. В одно место пришло 35 гостей, и один христианский учитель, прослушав доклады джальсы, написал: «Я был очень рад прослушать доклады джальсы. Я впервые настолько ясно познакомился с учением ислама и понял, что ислам – это истинная религия. В мире нет религии, которая таким образом оказывает помощь нуждающимся. И это меня многому научило». Старший миссионер из Гепуна пишет: «На это наше мероприятие вместе со своей женой пришел один полицейский офицер. До этого он не проявлял никакого интереса к общине. Увидев, как один человек из Лубнана принимает Ахмадият, он спросил, можно ли регулярно смотреть МТА после джальсы. После этого он открыл YouTube и стал смотреть джальсу в прямом эфире. Он сказал, что теперь он может полностью посмотреть все программы джальсы. Один человек из числа неахмади полностью посмотрел всю джальсу, и после этого он сказал: «Я понял одно. Если в мире и есть какая-то истинная община, то это Ахмадият. Я тоже скоро присоединюсь к этой общине». Один мусульманин не Ахмади, выразив свое мнение о джальсе, сказал: «Это община праведных людей. Я видел, как волонтеры служили, несмотря на ливень, и они служили всем гостям. Ему также очень понравилось мое обращение к женщинам». Старший миссионер общины Японии написал: один человек из числа неахмади по имени Машима Усаму из Хиросимы написал: «Я видел джальсу в прямом эфире. Я его знаю, — говорит Хузур, — когда я был в Японии, он приглашал нас к себе. Он также принимал участие в конференции мира в 2017 году. Я слышал пятничную проповедь от 6 августа и вспомнил служение общины, которое она оказала Японии. Когда на Японию была сброшена атомная бомба, второй халиф обетованного Мессии в своей проповеди от 10 августа 1945 года публично осудил это. Это был один из первых голосов, который был поднят в поддержку Японии. Также и нынешний халиф посетил Хиросиму и поднял свой голос в интересах мира и безопасности. Сегодня мы отмечали День независимости Японии, и когда я смотрел МТА, у меня возникла мысль о том, как было бы хорошо, если бы в Японии открыли филиал спутникового канала МТА.
День за днем я ощущаю то, что Ахмадийская мусульманская община делает очень много для установления мира и безопасности. Один учитель из города Лусака в Замбии написал: «Сегодня из уст халифа мы узнали о том, что ислам дает женщинам полное право на выражение собственного мнения, а также о том, что ислам дает женщинам право на выбор будущего мужа. Тем не менее, в обществе женщину все еще насильно выдают замуж. Таким образом, нарушаются права человека. Ислам – это единственная религия, которая усердно настаивает на соблюдении прав женщин. Ислам разрешает жениться на нескольких женщинах, но ставит условия. При этом должна соблюдаться справедливость в отношении всех жен. Если человек не может быть справедливым, то одной жены для него будет достаточно. Это прекрасное учение, и это можно увидеть в Ахмадияте. Господин Мамин Гали из Тасава, Нигерия, написал: «Я впервые увидел Джальсу Саляна, и она произвела на меня очень хорошее впечатление. Я думаю, что ислам получит очень быстрое развитие, если и другие общины будут работать подобно Ахмадийской мусульманской общине». Один инженер из Нигерии по имени Усама написал: «На меня произвело большое впечатление то, как во имя единой цели служат люди из разных обществ и разных национальностей. Несмотря на пандемию, они служат совершенным образом». Амир Сахиб из Нигерии пишет: «Одна гостья из числа Ахмади по имени Марьям написала: услышав сегодня речь Хузура, я впервые узнала о правах и обязанностях женщин в исламе. Женщины в Африке живут очень плохо. Даже развивающиеся страны не могут представить себе, как они плохо живут. Слова мусульман Ахмади совпадают с их поступками. Я не видела общины лучше, чем Ахмадият. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен показать свой личный пример в этом. Мы не должны только говорить об этом. Мы должны показать это своими поступками». Господин Фарид Муса, не Ахмади из Нигерии, похвалили мое обращение к женщинам. Одна женщина из числа не Ахмади по имени Марьям Ильяс написала: «Ислам дает так много прав женщинам, что я горжусь тем, что я женщина. Если мы поймем все это учение, наш мир станет подобным раю». Женщина из числа не Ахмади по имени Анфиса Адмас написала: «Я впервые в жизни приняла участие в Джальсе Саляна. И когда я услышала имама времени, мне стало ясно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оказал женщинам большое уважение. На сегодня в мире, если кто-то и соблюдает права женщин, то это только Ахмадийская мусульманская община. Я еще раз повторяю, каждый мусульманин Ахмади должен размышлять о том, каково его поведение по отношению к своим домочадцам. Мы не должны обманывать мир». Амир Сахиб из Нигера написал: «Один человек из числа не Ахмади, бизнесмен по имени Аль-Хадж Хусейн, был очень занят, но он принял приглашение, когда его пригласили на джальсу. Он сказал: «Я считал это обычным мероприятием, но когда прослушал 2-3 доклада, я решил принять участие в Джальсе Саляна и в оставшиеся 2 дня. Самое большое впечатление на меня произвела атмосфера джальсы. Я заметил в волонтерах особую страсть служения, которая отличается от других мирских страстей. Миссионер из Кинара, Гвинея-Конакри, написал: «Я пригласил мэра города на собрание. Он сказал мне, что сам он болен, но пошлет на собрание своего сына. Когда пришел его сын, началась трансляция обращения Хузура к женщинам.
Здесь дождливая погода и часто отключается электричество. Свет отключился, у нас не было генератора, и мы стали молиться словами: «О Аллах, покажи свое знамение. Пусть к нам придет электричество», и в итоге электричество пришло к нам еще до выступления хузура. Таким образом, Всевышний Аллах услышал мольбы слуг имама Махди и показал истинность знамений ислама и Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Это оказало глубокое влияние на сердца гостей. Удивительно то, что после речи хузура электричество снова отключилось. Гости сказали, что до этого они никогда не слышали такой прекрасной речи. До этого я слышал очень много неверной информации об общине. Миссионер из Камеруна написал: в одной из деревень недалеко от города Марва живет глава деревни по имени Аль-Хаджи Усман. Он посмотрел по МТА всю Джальсу Соляна и написал: мы с детства слышали о том, что когда прибудет имам Махди, весь мир узнает о нем и увидит его. Сегодня я смотрел программу Джальсы, и весь мир увидел общину имама Махди. Многие люди в разных странах, находясь у себя дома, увидели имама своей общины. Сегодня мы увидели исполнение пророчества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Амир Сахиб из Мали написал: из города Кета мне позвонил устаз Умар Бари. Он сказал: я не Ахмади, но я вместе со своей семьей посмотрел все программы Джальсы. Когда во время выступления хузура люди выкрикивали лозунг «Аллаху Акбар», «Аллах велик», мы тоже вместе со своей семьей повторяли этот лозунг. Скоро мы поедем в центр Ахмадийской мусульманской общины и всей семьей примем Ахмадият. Старший миссионер из Камеруна написал: главный имам Камеруна по имени Давалах Фарух сообщил мне о том, что он полностью посмотрел все программы Джальсы по спутниковому каналу МТА Африка. Он сказал: обычно люди говорят, что это неверная и террористическая община. Однако над трибуной Джальсы написан аят «Хаттаман Набиин», аят о печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и это ответ тем, кто говорит, что это община неверных людей. Теперь посредством МТА будут удалены все недоразумения. Амир Сахиб из Танзании написал: из региона Ароша написала одна женщина из числа Ахмади по имени Джабу. Она написала: я впервые увидела Джальсу Соляна. Обычно люди шумят при таком большом скоплении людей, однако там было спокойно. Обычно для того, чтобы успокоить людей, организаторы включают разные непотребные мелодии. Но на этом собрании говорилось только об учении ислама. Я не видела такой любви к своему халифу, как у мусульман Ахмадии. Местный глава города Марва, Камерун, посмотрев программы Джальсы по МТА Африка, сказал: уникальность этой общины состоит в том, что она переводит на разные языки все программы Джальсы. После их просмотра мои знания возросли. МТА – это благословение Всевышнего Аллаха. Это небесная пища, и нужно получать от этого пользу. Теперь я буду просить, чтобы и мой дом подключили к МТА. Если кто-то желает возрасти в духовности, то ему нужно смотреть программы МТА. Мусульмане Ахмади тоже должны регулярно смотреть МТА. Старший миссионер из Габуна, Африка, написал: один новообращенный мусульманин Ахмади написал: в действительности это собрание является собранием для всего мира, в котором принимают участие все мусульмане Ахмади. Это укрепляет нашу веру. В работе этого собрания принимают участие мусульмане Ахмади всего мира, несмотря на разницу во времени. Эту величественную картину могут показать миру только мусульмане Ахмади,
Другие мусульмане не в силах сделать это. Новообращенный мусульманин Ахмади из города Лоса-Нагази, Замбия, по имени Али, являющийся главой своего района, пишет: «Мы перешли в Ахмадият из христианства. Ахмадият пришел в нашу деревню в феврале 2021 года. После этого в нашу деревню пришло много богословов, которые стали зарождать сомнения в наших сердцах». Хузур поясняет: «Когда они были христианами, их никто не посещал. Но когда они стали мусульманами Ахмади, они стали приходить туда, чтобы исправить их мнение о религии». Сейчас мы видим программу Джальсы Саляна в прямом эфире. Мы видим прекрасную организованность общины, несмотря на пандемию. Представители разных стран прислали свои видеообращения. По милости Всевышнего Аллаха, все наши сомнения рассеялись после того, как мы увидели программу Джальсы. Ахмадият не маленькая община, а всемирная община. Хузур в своей речи рассказал о положении женщин в исламе. Мы очень удивились, узнав о том, какими правами обладают женщины в исламе. Мы считали, что у женщин в исламе нет никаких прав. Иншаллах, если Аллаху будет угодно, по возвращении мы расскажем об этом жителям своего района, чтобы их вера тоже укрепилась и чтобы они поступали согласно этому учению. Один новообращенный мусульманин Ахмади из Малайзии по имени Русли бин Мопасули написал: «Видя, как проходит Джальса Саляна, я благодарил Всевышнего Аллаха за то, что Он дал мне возможность принять имама времени. Находясь у себя дома, я мог видеть и слышать халифа времени. Если бы я не был мусульманином Ахмади, я был бы лишен такого благословения. Я обещаю, что я всегда буду преданным халифу времени». Госпожа Пещели Марлин из Бразилии пишет: «Я принесла обет верности несколько месяцев тому назад. Это мое счастье, что я впервые увидела то, как проходит Джальса Саляна. Я узнала многое, несмотря на то, что не знаю языка Джальсы. Я благодарю Всевышнего Аллаха за то, что Он дал мне возможность принять Ахмадият». Старший миссионер из Гвинеи-Бисау написал: 4 новообращенные женщины из поселения Касина прошли 8 километров пешком до города Масра, чтобы увидеть программу Джальсы. Услышав речь Хузура, они сказали: «Мы являемся давними мусульманками Ахмади, и сегодня мы почувствовали, что мы потеряем большое благо, если не услышим проповедь Хузура. Сегодня наша вера в Ахмадият укрепилась на все 100%, и мы дали себе обещание приходить сюда каждую пятницу». Посмотрите, как Всевышний Аллах преображает людей. В Гвиане люди также смотрели программу Джальсы. Один новообращенный мусульманин Ахмади по имени Музафар Кьюси написал: «Эта джальса была первой моей джальсой. Участие в этой джальсе было для меня хорошим опытом. Я впервые услышал такое прекрасное чтение священного Корана женщинами. Члены нашей общины собрались вместе, чтобы посмотреть программу Джальсы. Это является благословением Всевышнего Аллаха, которое Он ниспослал нашей общине. Также и виртуальное участие в Джальсе стало для меня великолепным опытом. Я впервые узнал, что община существует в тех странах, о которых я думал, что там нет общины. Я также увидел, что все члены общины служат в единстве». В Великобритании один работник банка взял отпуск и служил волонтером на Джальсе. После волонтерской службы он спал в своей машине. Все это доказывает, что в членах общины есть жертвенная страсть и искренность. Теперь я знаю, какими правами в исламе обладает человек. Один новообращенный мусульманин Ахмади с острова Маврикий по имени Сафван Найк пишет: «Я впервые увидел Джальсу Саляна. Это мое участие приблизило меня к институту Ахмадийского халифата. Каждое слово из речи халифа времени проникло в мое сердце.
Я очень рад, что являюсь мусульманином Ахмади. Посредством передачи МТА я много узнал о жизни имама Махди. Ашраф Зия из Австралии написал: госпожа Донатиля приняла Ахмадият в этом году. Она написала: слова халифа времени увеличили мою страсть к религии. Когда я слушала проповедь Хазура, из моих глаз текли слезы. Ислам – это путь истины, который дарует жизнь. Моя жизнь постепенно преобразовывается. Я благодарна Всевышнему Аллаху за предоставленную мне возможность принять Ахмадият. Это женщина из Австралии. Существует множество случаев, когда люди принимали Ахмадият после джальсы. Один мусульманин не Ахмади из Кот-д'Ивуар по имени Хасан пишет: «Я смотрел программы джальсы все 3 дня. Все это увеличило мою веру. Ложь не может быть вечной. Она исчезает сама по себе, однако истина вечна. То, что Ахмадият обретает развитие, это признак его истинности. После джальсы, находясь в кафе, мы беседовали. К нам подошел незнакомый человек, который сказал, что если и существует какая-то община, которая поступает согласно учению ислама, то это только Ахмадийская мусульманская община. Сказав эти слова, он ушел, но этим он подтвердил то, что Ахмадият не только говорит хорошие слова, но и на практике поступает согласно учению ислама. После этого этот человек по имени Хасан пришел к нашему миссионеру и сказал ему, что он хочет принять Ахмадият. Согласно его словам, он не хотел остаться позади в принятии истины. Старший миссионер из Конго Браззавиль написал: «В нашей общине Камбова мы 3 дня показывали людям программы джальсы. В этом районе существует только один телевизионный канал, и программы нашей джальсы транслировались по этому каналу. Эту джальсу увидели почти 4000 человек. 30 деревень, находящихся возле Камбова, слушали программы джальсы по радио. В этом районе нет электричества, и по этой причине они слушают только радио. Также нами были переведены все речи Хузура на местный язык лингала. Эта программа была успешной, и ее хвалили и мусульмане Ахмади, и не Ахмади. 3 дня работала столовая, и в течение этих дней нами была создана атмосфера джальсы. Альхамдулиллях. За это время 12 человек приняли Ахмадият». Миссионер из Гвинеи-Бисау пишет: «Новообращенные мусульмане Ахмади проповедуют своим родственникам. В этом году для участия в джальсе Соляна нами были приглашены многие люди. Особенно они приглашались послушать речь Хузура. Некоторые люди пришли пешком или приехали на велосипеде. Большая часть людей пришла в первый день, чтобы прослушать выступление Хузура. Прослушав выступление Хузура в первый день, они решили остаться, чтобы послушать и другие выступления. После заключительной речи Хузура они сказали: «Ваш халиф одержал победу над нашими сердцами. Ислам, представленный им, является истинным исламом». После джальсы 127 человек из этого города приняли Ахмадият. Наш миссионер из Конго по имени Ибрахим пишет: «Мы пригласили на джальсу христианина по имени Мок Накачипи, и он вместе со своей женой принял участие в джальсе. После джальсы он сказал: «Я думаю, что такого учения мы больше нигде не найдем. Большую часть своей жизни мы потратили на христианство. То, что мы узнали в течение этих 3 дней, мы не смогли бы узнать в христианстве за всю свою жизнь. Будет лучше, если мы примем Ахмадият». Таким образом, вся его семья приняла Ахмадият. Миссионер из Гвинеи-Бисау написал:
Один мусульманин не Ахмади из Басты по имени Камбаджо в течение 3 дней смотрел программы джальсы. И затем он сказал: «Исламу нужен лидер, и таким лидером является халиф Ахмадията. Посредством него ислам станет единым». Таким образом, после джальсы он принял Ахмадият. Один христианин из Конго-Бразавиль по имени Анго Тани написал: «Я не имел интереса ни к одной религии. Изучая христианство, я понял, что религиозные люди не искренны. Мой брат принял Ахмадият и пригласил меня принять участие в джальсе. Я согласился, и мое духовное преображение началось сразу во время джальсы, и во мне возникла любовь к религии. После того, как я услышал речь Хузура, мое сердце засвидетельствовало истину. Только истинная религия обладает силой изменять сердца. Я впервые принял Ахмадият как религию». Один неахмади из Нигера принял Ахмадият, увидев джальсу. Он написал: «Джальса оказала на меня большое влияние, и я нашел ту истину, которую я давно искал. Теперь я хочу принести обет верности». Музафар Игбал из Сенегала пишет: «Все речи Хузура транслировались на одном канале телевидения и на 4 радиостанциях. Один радиоведущий, услышав речь Хузура, принял Ахмадият. Он очень известен среди своего народа. Он сказал: «Я уже слышал об общении, но сегодня, услышав речь имама, я решил принять Ахмадият». Этот человек принял Ахмадият вместе со всей своей семьей. Один из местных имамов из города Марва, Камерун, написал: «Особенной вещью этой джальсы была речь имама. Халиф общины приводил все свои примеры из Корана и хадисов. Это оказало глубокое влияние на мое сердце. Без сомнения, эта община и ее халиф от Бога. Мое сердце обрело удовлетворение». Он вместе со своими друзьями принял Ахмадият. Существуют и такие богословы, которые поступают справедливо. Когда они видят истину, они сразу принимают ее. В республике Мали до этой джальсы было много передач о ней. Люди были приглашены в центр, чтобы посмотреть программы джальсы. Одним словом, в дни джальсы в центре собралось много людей. В последний день джальсы 4 человека принесли обет верности. Это образованные люди. Они сказали, что уже с давних пор слушают Ахмадийское радио. По их словам, они решили посмотреть программы джальсы в нашем центре после того, как услышали объявление по радио. После просмотра всей джальсы они признались в том, что сегодня развитие ислама связано только с Ахмадийской мусульманской общиной. Они сказали, что Ахмадийская мусульманская община представляет миру истинный ислам. Самая важная вещь на сегодня состоит в том, что мусульмане нуждаются в таком халифе, который смог бы наставить их, и в нынешнюю эпоху институт халифата, институт преемничества на стезе пророчества был начат посредством Ахмадията. Они сказали: «Мы уже стали мусульманами Ахмади. Скажите, какую сумму мы должны платить в качестве взносов? Мы хотим платить взносы ежемесячно». Амир Сахиб из Мали написал: «В миссионерском доме в Кае был организован просмотр программ джальсы. На 3-й день джальсы был показан документальный фильм из разных периодов принесения обета верности. Неахмади, увидев этот фильм, стали спрашивать, как им можно принести обет верности. Во время перерыва наш миссионер прочитал им условия принесения обета верности, и один мусульманин Неахмади сказал, что это суть ислама. Здесь есть наставление о том, как прекрасным образом прожить жизнь в обществе. Поступать согласно этим условиям является необходимым для каждого мусульманина. Таким образом, он принес обет верности. В Гане многие люди посмотрели программу джальсы в прямом эфире.
Там просмотр был организован в прекрасном дворе здания Бустани Ахмад в Акре. Атмосфера была очень хорошей. Там были установлены 2 больших экрана. Программы джальсы смогли посмотреть и мужчины, и женщины. В течение 3 дней программы джальсы посмотрели почти 2500 человек. Также был организован просмотр программ джальсы в здании Центральной мечети Кумаси. Там тоже в течение 3 дней программы джальсы посмотрели 2000 человек. В Аправест-Ива просмотр был организован в 14 местах и в 12 мечетях. В городе Ва просмотр был организован в 12 местах. Там тоже джальсу посмотрели больше 2000 людей. Все передачи джальсы транслировались по МТА Африка, МТА Гана и на 3 других каналах. Акрам Али Аль-Кахляни Сахиб из Йемена пишет: «Сегодня халиф времени дал нам новую жизнь. Наши глаза были сухими, и в них появились слезы. Наши сердца были твердыми, а теперь они стали мягкими. Если общество будет поступать согласно той речи, с которой он обратился к женщинам, то все общество будет исправлено. Особенно последняя его речь стала украшением джальсы. Такой системы, которая существует в общине, невозможно встретить у других. На лицах всех людей была улыбка. Это милость Всевышнего Аллаха, которую Он ниспослал общине». Господин Ямер Али из Йемена написал: «3 дня джальсы стали для нас подобными Иду, празднику. Мы видели, как была ниспослана милость Всевышнего Аллаха. Мы видели, как Всевышний Аллах выполнил обещание, данное им Хазрату обетованному Мессии, мир ему. Благодаря джальсе наша любовь к институту Ахмадийского халифата увеличивалась день за днем. Мы видели, как поддержка Всевышнего Аллаха сопровождает Ахмадийский халифат. Без халифата повсюду только мрак. Хотя мы не смогли принять физическое участие в джальсе, наши сердца находились там. Мы ощущали эту прекрасную и святую атмосферу. Когда я слышал наставление Хузура, у меня было такое ощущение, которое я не в силах выразить словами. Эта джальса оказала глубокое влияние на мое сердце. Из речи Хузура я узнал о многих своих ошибках и обязанностях. Ахмади из всех стран собрались для того, чтобы посмотреть эту джальсу. Я молился со словами: «О Аллах, предоставь нам в Йемене такое место, где бы мы могли собраться и посмотреть джальсу». Хамид Сахиб из Иордании пишет: «Эта джальса была особенной, поскольку посредством этой джальсы было исполнено пророчество Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Все мусульмане Ахмади посредством МТА и интернета приняли участие в этой джальсе. Таким образом, они засвидетельствовали истинность Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Всевышний Аллах оказал помощь нашей общине в каждой ситуации, поскольку это истинная община. Джальса, в которой принимает участие халиф времени, подобно раю, в котором мы в течение 3 дней вкушаем плоды рая. Я почувствовал, что это небесный лагерь был установлен на духовных волнах ради проповедования ислама». Мухаммад Бадр из Сирии написал: «Мусульмане Ахмади, независимо от их цвета кожи, национальности и культуры, в своем подчинении халифу времени объединились под знаменем ислама. Всевышний Аллах изрек истину, что вы не смогли бы объединить их сердца, даже если вы потратили бы все, что есть на этой земле. Но Аллах соединил их сердца». Лица присутствующих на джальсе источали любовь. Атмосфера джальсы излучала удовлетворение и спокойствие. Было видно, что это духовный оазис среди пустыни, в котором царствует полное спокойствие и удовлетворение. Я ощущаю в себе много слабостей и думаю, что мне придется много потрудиться, чтобы произвести в себе святые преобразования.
Нам нужно достигнуть высокого уровня богобоязненности. Нам необходимо возвысить свою религию над этим миром. Нам нужно стремиться улучшить свою семейную жизнь. Нам нужно с любовью и мягкостью поступать со своими женщинами. Абдурахман из Лубнана, ныне живущий в Германии, пишет: «Я все эти 3 дня в мечети Берлина полностью посмотрел все программы джальсы, и я почувствовал высокодуховную атмосферу джальсы. Эта джальса принесла мне большую пользу. Духовность, которая уменьшилась во мне, вернулась ко мне вновь». Из западной части Палестины пишет Умар Сахиб: «Я желаю, чтобы такая джальса проходила ежедневно, чтобы мы стали подобными пророкам и святым людям. Во мне возникло удивительное чувство, когда мы вместе со всеми смотрели программу джальсы. В нас была атмосфера любви и братства». Ризван Сахиб из Кот-д'Ивуар пишет: президент общины Машер по имени Эндрю пишет: «Самым удивительным качеством джальсы было то, что все народы собрались под единым знаменем Ахмадийского халифата. Все они были подчинены халифу общины. Где-то в мире был день, а где-то ночь, но все они слушали халифа времени». Национальный президент общины Кыргызстана Ильяс Кубатов пишет: «Некоторые выступления вызывали настолько сильные эмоции, что из глаз текли слезы. Я смотрел программу Джальси Соляна на платформе YouTube, и я был вдвойне счастлив, видя, как в общем чате приветствуют друг друга словами «Ассаламу алейкум», желая друг другу мира, и поздравляют с Джальсой наши братья и сестры разных национальностей – русские, украинцы, армяне, татары, казахи, киргизы и другие. Это очень вдохновляет». Сулейман из Нигера пишет: «Для меня было честью слушать перевод речи халифа на своем родном языке хауса. Мое наслаждение возросло, когда я услышал на MTA-5 перевод всех программ джальсы на своем родном языке. Это было такое наслаждение, которое могли почувствовать только те, кто знает язык хауса». Хузур поясняет: «На этот язык перевод был осуществлен впервые». Совет Тона из Индонезии написал: «В нашей семье возник новый дух любви к Ахмадийскому халифату, когда мы услышали речь Хузура. Мы увидели высокий пример братства, которого не видно нигде больше. Посредством Ахмадийского халифата распространяется та любовь, которая не придает никакого значения ни нации, ни цвету кожи». Атиф Захид из Австралии пишет: «В Австралии прямой эфир начался в 12 часов 55 минут ночи. Очень много людей пришло в мечеть, чтобы послушать вступительную речь Хузура. Туда пришел один мусульманин Ахмади со своим маленьким сыном. Пятничная проповедь Хузура закончилась в 10 часов 30 минут ночи. Этот человек сказал своему сыну, чтобы тот пошел домой, но этот его маленький сын сказал, что он не пойдет домой, пока не услышит речь Хузура. Заключительная речь Хузура тоже началась поздно ночью. Мы думали, что придет мало людей, поскольку следующий день был рабочим днем, однако послушать заключительную речь Хузура пришло больше людей, чем их было на вступительной речи. Ибрагим из Гвинеи-Бисау, который в настоящее время живет в Бразилии и учится там, пишет: «Я заметил одну вещь. Посредством Ахмадийского халифата люди во всем мире слушали речи Хузура на разных часовых поясах. Это доказывает то, что Ахмадийская мусульманская община представляет ислам. У нас не было бы такого единства, если бы мы не уверовали в имама Махди. Я благодарен Всевышнему Аллаху за то, что посредством этой джальсы мои знания возросли. Я благодарен Всевышнему Аллаху за то, что являюсь членом этой общины». Атаханова Диляра Сахиба из Кыргызстана пишет: «Было очень интересно видеть и слушать доклады этой джальсы.
Когда человек слышит речь хузура, он утопает в другом мире, в котором ислам возрождается вновь. Мы все слушали речь халифа времени, подобно членам одной семьи. Особенно нам было интересно послушать его речь относительно прав женщин. Услышав речь халифа, мы должны как можно больше поклоняться Всевышнему Аллаху за то, что Он проявляет такую заботу о женщинах. Все доклады джальсы были наполнены страстью служению Аллаху и всему человечеству. Господин Байрон из Гватемалы написал: «Для меня дни джальсы были особенными. Они были для меня подобны знамению. Поскольку до джальсы многие члены общины заболели коронавирусом, и некоторые из них находились в критическом состоянии, но сегодня я вижу, что многие из них выздоровели и слушают доклады джальсы. Когда я был христианином, я имел совсем другие понятия о знамениях. Однако теперь я понял, что истинное знамение – это когда человек совершает в себе святые преобразования. Было время, когда я один из всех членов своей семьи приходил в мечеть. Мне было трудно даже представить себе, что моя семья когда-нибудь примет ислам. Однако сегодня я вместе со своей семьей и с двоюродным братом сижу в мечети и слушаю речь хузура. Для меня это стало большим знамением. Хузур поясняет: это очень искренний и ведущий простую жизнь человек. Он имеет маленькую зарплату, но обладает большой страстью в деле проповедования. Где бы он ни был, он всегда проповедует Ахмадият людям. Он приглашает людей в центр за свой счет. Рамира Мартинес из Гватемалы пишет: «Сегодняшний день является для меня особенным. Я смотрел программу джальсы на канале МТА. Я также видел, как люди из разных стран, находясь у себя дома, принимают участие в джальсе. Эта всемирная система создана Богом. Халиф времени, который тоже назначен Богом, наставляет мусульман. Я уже дал себе обещание в будущем всегда слушать все выступления хузура». Хузур поясняет: этот человек в течение 35 лет учил христиан Библии. Он поменял много течений в христианстве, и он принял ахмадийский ислам после своих исследований. Он проживает в 20 километрах от мечети. После принятия Ахмадията он только один раз пропустил пятничную молитву, поскольку в тот день его машина была неисправлена. Он также собирал в своем доме мусульман Ахмади для совершения коллективного намаза. Госпожа Олин бин Зилис из Гватемалы пишет: «Я принимал участие в джальсе и поняла, что ахмадийская мусульманская община имеет единую систему, и члены общины нанизаны на единую нить, подобно жемчугу. Я благодарна Всевышнему Аллаху за то, что Он дал мне возможность присоединиться к этой общине. Очень жаль, что большая часть мира не слушает проповеди халифа времени, и поэтому мир находится на грани войны. В Ахмадияте я поняла то, что все возможно посредством мольбы. Посредством мольбы было решено множество моих проблем. Посредством мольбы хузура моя семья была спасена от гибели. Я не могу найти слов для своей благодарности халифу. Я хочу сказать, что этот год стал для меня годом победы и успехов, поскольку в этом году я принял участие в джальсе. Мое путешествие в мир духовности уже началось, и даст Бог в будущем, я всегда буду принимать участие в джальсе». Мусульманин Ахмади из Нигера по имени Иса Баба пишет: «В проповедях я слышал о том, как имам Махди заботился об удобстве своих гостей. Он даже отдавал гостям свою кровать и не спал целыми ночами. Я видел атмосферу братства на джальсе. Молодые люди, невзирая на грязь, вытаскивали машины из луж. Другие мусульмане из-за отсутствия такого братства находятся в унизительном положении. Халиф времени сказал им, что если они хотят избежать такого унижения, им нужно создать такое же братство». Господин Самат Гори из Албании пишет:
Один из моих друзей, доктор Бояр, сообщил мне о том, что он посмотрел все программы джальсы. И джальса в настоящее время является важным инструментом для наставления людей. Речи халифа времени были простыми, но содержали в себе великое послание. В настоящее время мораль деградировала, и когда люди перестают соблюдать права человека, им нужно напоминать об этом. Сегодня Ахмадийская мусульманская община передает миру то знание, которое принес посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. По МТА показывали видеофрагменты о деятельности благотворительной организации Humanity First, человечество прежде всего, в Африке. Это оказало на меня огромное впечатление. Сияющие глаза африканских детей говорили о том, что крупные лидеры мира много говорят о своей помощи, но не делают этого. И их глаза находились в поисках воды жизни, а теперь они впервые испили эту воду жизни. Мы получили 109 аудио и видеозаписей с посланиями лидеров мира об успешном проведении нашей джальсы. Кроме Великобритании, мы получили такие послания из США, Сьерра-Леоне, Сенегала, Кении, Испании, Голландии и Германии. Свои послания отправили премьер-министры Великобритании и Канады, лидеры лейбористской и консервативной партии и многие другие политики. Среди них 8 министров, 11 заместителей министров, 4 бывших госсекретарей, комиссар полиции Лондона, 6 национальных религиозных лидеров и 13 мэров городов. Были послания и других лидеров, имеющих вес в обществе. लेबर पार्टी के लीडर यूके के लिब डैम के लीडर यूके के इस तरह और बहुत सारे पॉलिटिशियंस हैं फिर 8 मिनिस्टर्स 11 शैडो मिनिस्टर्स 4 साबिक सेक्रेटरी ऑन स्टेट लंदन पुलिस कमिश्नर МТА Африка, как в прошлом году, так и в этом, полностью показала все программы джальсы. Вы уже узнали об этом из писем с впечатлениями людей о джальсе, которые я прочитал вам. По милости Всевышнего Аллаха, в Африке мои выступления транслировались и по некоторым местным и национальным каналам. В этом году мои выступления транслировались на телевидении Гамбии, Сьерра-Леоне, Либерии, Ганы, Уганды, Мали, Руанды, Бурунди, Сенегала, Буркина-Фасо. Мои выступления транслировались на 14 телеканалах. Послание ислама дошло почти до 50 миллионов людей. 16 африканских телеканалов передали свои новости о джальсе. Эти каналы посмотрели 60 миллионов людей. В этом году программы джальсы впервые переведены на язык хауса. На этом языке в Африке говорят почти 55 миллионов людей. Миссионер по имени Заки из Уганды пишет: до проведения джальсы в социальных сетях была начата антиахмадийская пропаганда против проведения джальсы. Когда мусульмане Ахмади стали приглашать людей на джальсу, противники стали писать о том, чтобы люди не слушали нас, поскольку у нас другой Коран. Однако это оказало обратное влияние на людей, и многие люди сказали, что они пришли для того, чтобы узнать истину. После просмотра программ джальсы они сказали, что их сердца изменились, и они узнали о том, что мусульмане Ахмади используют тот же Коран, которым пользуются и другие мусульмане. Однако они любят Коран больше, чем остальные мусульмане. Из Уганды пишет один католик: по национальному телевидению я увидел объявление о проведении крупной исламской конференции в Лондоне.
Я решил обязательно посмотреть эту конференцию. В субботу, включив телевизор, я увидел человека в белой чалме, выступающего с речью. И я не смог переключиться на другой канал, полностью прослушав его речь. До этого я не знал об учении ислама относительно прав женщин и не видел людей, поднимающих свой голос в защиту женщин. Я сразу позвонил по номеру, который был показан на экране, и попросил, чтобы мне прислали текст этой речи. Иншаллах, мы отправим ему этот текст. Один неахмади из Либерии по имени Абдулла пишет: «Я посмотрел джальсу с целью узнать разницу между Ахмади и другими мусульманами. Я также хотел узнать, насколько истинны возражения богословов против Ахмадията. Просмотрев программы джальсы, я понял, что все это является антиахмадийской пропагандой и ложью. В действительности Ахмадият передает послание истинного ислама. Теперь я считаю своей обязанностью передать людям весть о том, что Ахмадият – это истинный ислам». Еще один неахмади из Либерии пишет: «Я посмотрел джальсу для того, чтобы получить знания о религии. Я увидел аят Хатаман Набиин, аят о печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, размещенный над трибуной. Богословы утверждали, что Ахмади не уважают и не верят в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как в печать пророков. Однако мусульмане Ахмади на весь мир распространяют любовь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Халиф в своей речи снова и снова цитировал аяты священного Корана и хадисы. Это говорит о том, что они очень сильно и безгранично любят посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. СМИ тоже сообщили о джальсе Соляна. По милости Всевышнего Аллаха, BBC на своих региональных ТВ, в частности Южный BBC, показали документальный фильм, который просмотрели в 200 странах мира. Этот же фильм показал и национальный новостной канал BBC. Нельзя точно определить, сколько людей просмотрело этот документальный фильм, но по нашим предположениям этот фильм просмотрело 52 миллиона людей. 40 веб-сайтов опубликовали сообщения о джальсе Соляна в новостях. Эти веб-сайты имеют читательскую аудиторию 27 миллионов человек. 20 газет опубликовали свои статьи о джальсе. Их читательская аудитория составляет 735 тысяч человек. По радио были переданы 16 радиопередач о джальсе. Их аудитория составляет 16 миллионов человек. 12 различных телеканалов передавали свои новости о джальсе. Их аудитория составляет 2 миллиона 200 тысяч человек. Посредством социальных сетей послание ахмадийского ислама дошло до 6 миллионов 300 тысяч людей. Амир Сахиб из Даки, Бангладеш, пишет: «Центральная мечеть Даки носит название Нараин-Ганж Бехман Бария Чатаканг. В этой мечети мы все смотрели программы джальсы в прямом эфире. Туда пришли почти 800 гостей из числа неахмади, 10 журналистов передали новости в онлайн-режиме с фотографиями, 3 журналиста среди них являются известными. Их новости просмотрели почти 5 миллионов 400 тысяч людей». Программы джальсы также были показаны по спутниковому каналу МТА. На YouTube джальсу просмотрели 15 миллионов человек. Время просмотра составило 500 тысяч часов. МТА в Инстаграме просмотрело почти 35 тысяч человек, и они делились с другими людьми на своих страницах. На Фейсбуке джальсу просмотрело 555 тысяч человек. Веб-сайт МТА посетили 100 тысяч человек. На МТА по требованию джальсу просмотрело более 200 тысяч человек. Я представил вашему вниманию лишь краткий отчет о прошедшей джальсе, но это заняло много времени.
Пусть Всевышний Аллах проявит и другие хорошие результаты этой джальсы. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы благородные души обратили больше внимания к исламу, чем раньше. Пусть Всевышний Аллах сохранит чистые души от зла так называемых богословов. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر